Як ти ставишся до інтеграції Білорусі з Росією? За, проти, чому? Я против. Чому? Смотри, в России диктатура, да, похлеще нашей. И ситуация похлеще нашей. Миллиардеры разворовывают страну и так далее и тому подобное. Если мы интегрируемся, то мы будем жить в диктатуре еще очень долго. Очень долго. И власть Александра Григорьевича придерживается именно на том, что Россия, да, Россия, мы очень сильно, плотно с ней дружим. И как только, вот как это было с Украиной, как только она отойдет от России, да, она пойдет в сторону демократии. Если мы отойдем от России, да, и мы пойдем в сторону демократии, да, будет сложно, в любом случае будет сложно, потому что миллионов кредитов набрали, это все придется все равно возвращать, да, мы же белорусы, нам придется возвращать, мы брали, к сожалению, брали они, отдавать нам, да, и будет какой-то период сложен, но потом мы все-таки выйдем на нормальные темпы, потому что у нас хороший трудолюбивый народ, очень хороший трудолюбивый народ. И мы выйдем, и мы можем быть получше других европейских стран, жить. Потому что нам нужно со всеми сторонами только рыночные отношения. Мы находимся в очень хорошем месте. История говорит о том, что самые богатые города это были на перекрестье дорог, да? Мы находимся на перекрестье этих дорог, но мы почему-то не самые богатые, да? Потому что мы с кем-то дружим, с кем-то не дружим, ну вообще непонятно, что происходит. Только рыночная экономика со всеми странами близлежащими. Только так и никак по-другому. Никакой интеграции нам не нужно. Я белорус, я родился в своем городе Гомеле, в своей стране Беларусь, я хочу в ней жить. Я люблю свою страну, и мне не надо ни Европа, ни Россия, мне никто не нужен. Я считаю, что Беларусь должна быть самостоятельным, суверенным государством. Вот, русские нам тоже не враги, но мы должны о своей независимости думать и не потерять свой суверенитет. И явно, что в состав России мы не должны входить, что у нас самостоятельное государство. Я отношусь к интеграции очень сложно. Объясню почему. Первое, у меня родители живут в Москве. 2 сестры замужем за ребятами-москвичами. Я сын военнослужащего, и много времени я проводил в поездках. Я начинал учиться на Украине, в России, на Дальнем Востоке я учился. Поэтому мне делить очень сложно вообще Россию, Беларусь, Украину. И вот в этом ключе мне интеграция казалась раньше, что это очень замечательное явление. Но сейчас я понимаю, что мы с вами выступаем в роли крепостных, которых не спрашивают, хотим мы, не хотим, чего хотим, а продали вместе с поместьем. Поэтому я считаю, что если проводить интеграцию, то надо провести референдум, объяснить людям, на каких условиях, что они получат, что не получат, что они потеряют. И если люди одобрят это в большинстве своем, тогда хорошо. Если нет, я одинаково хорошо вижу развитие Республики Беларусь без придатка к России. Потому что когда ты живешь самостоятельно в своем доме, тебе легче наводить в нем порядок. И лучше жить вообще-то своим умом и в своем доме, чем быть, значит, в приставной комнатке к кому-то. Но вот такое мое мнение. Оно более сложное, потому что вот та степень интеграции, которая у нас есть сегодня, меня вполне устраивает. Вот так вот скажем. Больше я считаю, что не нужно делать интеграции. Больше нужно самостоятельно работать, самим зарабатывать деньги на свою жизнь и строить отношения с Россией, точно так же, как с Литвой, с Польшей и с другими странами. Все абсолютно. Если денежки будут считаться нормально, не будет никаких попыток кого-то там поиметь, заставить и сказать, как нам надо здесь жить. Я лічу, що ми і так уже уінтегровані у Росію. Що тут обмірковувати? Ми так частка російська. Уже так і не треба це підписувати. Так, це все показуха, вже все вирішено давно. Що откуда ми гроші беремо, откуда ми нафтопродукти беремо, хто у нас самий ліпший сябр, самий лютий ворог. Це все Росія. Тобто ви за? Что за? Не, я за самокерування в огулі. Я не за вертикаль. Я не люблю бандитів, не люблю злочинців. Так, як я. Добре, дякую. Як так сказати? Я супротив державності. Ну так, я за самокерування. За таку державу я не люблю, яка всі наші ресурси підгрібає вузька кучка людей. Які вельми подобно ведуть себе як бандюки. Ну так ніяк, а менавіта бандюки. О, добре. Бандюки, і навіщо нам така держава, яка керується бандюками. Яку ми повинні кормити.